пациент начинает выслушивать те шумы, которых реально у него нет. И потом начинает говорить: ну как же, доктор, вы неужели не слышите? Я-то слышу у себя какие-то хрипы. А для врача это обычные звуки совершенно. То есть наблюдение за грудью в переводе. Поэтому не надо обижаться на врача, если вдруг он не услышал пневмонию. Здравствуйте, дорогие друзья! С вами доктор Виктор. Тот, кто не обучался медицине, наверняка себе задавал вопрос: а что же доктор слушает в легких? Да еще с таким умным видом. Давайте мы сегодня на эту тему и поговорим, раскроем некоторые, так сказать, медицинские тайны. Метод медицинской диагностики, заключающийся в выслушивании внутренних органов, слушает ведь не только легкие, слушают сердце, слушают сосуды, слушают кишечник, называется аускультация. Аускультации уже больше 200 лет. Существует легенда, что личный врач Бонапарта, когда обследовал больную девушку, чтобы не причинять ей неудобств, а ведь раньше слушали как, прикладывали ухо к груди, решил послушать через трубочку, которую он сделал из нот. Свернул ноты в трубочку, приложил ухо, и оказалось, что слышно даже лучше, чем при прикладывании уха к груди. Так был придуман стетоскоп, прибор. От слов стетос – грудь и скопос – наблюдать, то есть наблюдение за грудью в переводе. А потом уже спустя 100 лет русский врач Николай Коротков, тот самый, который придумал прибор для измерения давления, на эту трубочку приделал мембрану, и оказалось, что легкие слушать даже удобнее и лучше. Этот прибор с мембранкой получил название фонендоскопа. Ну а потом уже в дальнейшем, когда научились делать трубки, получился тот самый прибор, который вы видите на шее у врачей. Вот этот самый прибор. Так что же это такое, стетоскоп или фонендоскоп? Ну, как мы с вами говорили, там, где раструб, это стетоскоп, а там, где мембрана, это фонендоскоп. Получается комбинированный прибор стетофонендоскоп. Даже иногда врачи неправильно его называют. Ну, вы теперь уже знаете, как назвать это правильно. В чем разница? Почему сразу два элемента находятся на одном приборе? Дело в том, что через воронку, через стетоскоп, лучше слышно низкочастотные звуки. Очень хорошо выслушивать, например, кишечник, очень хорошо выслушивать сердце. А, например, через мембранку лучше слушать высокочастотные звуки, потому что мембрана низкие звуки заглушающе гасит, и мы хорошо слышим тоны в сосудах, очень хорошо слышны легкие. И вот у доктора в арсенале вот такая большая насадка, комплект насадок, которые он может пользоваться, менять их в зависимости от того, слышит он взрослого, ребенка, какие шумы он собирается услышать. Кстати, вот те же самые трубочки, стетоскопы, которые существовали 200 лет назад, они до сих пор используются, например, в акушерстве, например, в ветеринарии. Вот. И та самая трубочка, которую вы видите на рисунках у доктора Айболита, из кармана торчащую, это и есть тот самый стетоскоп, который был изобретен вот 200 лет назад. Так что же слушает врач в легких? Давайте попробуем разобраться. По большому счету, врач выслушивает две вещи. Первое. Как мы дышим, соотношение вдоха и выдоха. Для чего это нужно? Это нужно для того, чтобы определить, нормально работают легкие, либо есть какая-то патология. Это называется определение типа дыхания по-медицински. Над основной тканью легкого врач выслушивает нормальное, или, как мы говорим, врачи, визикулярное дыхание. Нормально работающие легкие, хорошо, одинаково, симметрично, говорит о том, что человек здоров. И в карточке вы иногда можете увидеть запись. Дыхание визикулярное. Как оно выглядит? А вот давайте послушаем. Врач сравнивает визикулярное дыхание на левом и на правом легком. Для чего? Если на одном из легких дыхание ослаблено, то это признак нарушения работы легкого. Отек, например, признак воспаления. Спадается легкое, например, при травме. Это признак сужения бронхов, может быть, например, при бронхиальной астме. Ну или даже может быть признаком опухоли. Поэтому врач слушает слева, справа, слева, справа. Второе тип дыхания, который врач определяет, это бронхиальное дыхание. Оно выслушивается вот здесь вот над грудиной и, соответственно, сзади на спине примерно в той же самой зоне. Это дыхание может выслушиваться только в этих областях. Называется бронхиальным дыханием. Если врач его слышит в любом другом отделе легкого, то это признак патологии. Вот так вот будет слышать врач бронхиальное дыхание. Послушаем. Если
дыхание слышится в каком-то другом отделе легкого, то это признак патологии. Например, пневмония долевая, бывает уплотнение легкого, фиброз легкого, как говорят врачи. Таким образом, первое, что сделал доктор, послушал и определил тип дыхания. Везикулярное над легкими и бронхиальное над непосредственно самими бронхами трахеи. А второе, что доктор должен услышать, если хрипы в легких. Хрипы – это дополнительные дыхательные шумы, которые возникают при болезни. Хрипы бывают влажные, хрипы бывают сухие. Давайте послушаем влажные хрипы. А теперь сухие хрипы. По характеру шумов врач определяет патологию. Например, жужжащие сухие хрипы на вдохе и на выдохе, они выслушиваются при бронхите, а потом, по мере разрастания бронхита, они становятся влажными, крупнопузырчатыми. А вот так, например, доктор слышит пневмонию. Поэтому, как вы видите, звуки очень похожие, и для того, чтобы научиться их различать, требуется достаточно много времени и тренировок. Именно поэтому врачи – это специалисты, которые учатся 6 лет. Что же нам нужно знать как пациентам? Итак, первое. Дышать нужно во время обследования, аускультации глубоко, но спокойно. Не надо стараться дышать часто. Почему? Потому что это приводит к гипервентиляции и начинает кружиться голова. И через какое-то время человек может даже потерять сознание. Дышим спокойно, но достаточно глубоко. Раз. Второе. Аускультация может проводиться в положении сидя, стоя и даже лежа. Поэтому если вы гипотоник, либо вы склонны к обморокам, то об этом врачу нужно сказать сразу. Тогда врач вас посадит и выслушает вас сидя. Третий момент, который нам как пациентам нужно знать. Врач будет просить нас поднимать руки за голову, либо, когда он будет слушать грудную клетку, либо будет просить обхватить вот так вот крест-накрест грудь свою, для того, чтобы выслушать межлопаточную зону. Это нужно для того, чтобы максимально четко услышать даже самый отдаленный участок легкого. Поэтому не удивляйтесь, если вы будете стоять с поднятыми за голову руками. Ну и, наконец, последний такой, четвертый момент. Пожалуйста, не дышите на врача, потому что, когда врач особенно ходит по домам, и он за день может обследовать 20-30 человек, соответственно, когда дыхание идет непосредственно на врача, есть шанс, что вирус, который на него попал, он перенесется следующему пациенту. Поэтому старайтесь во время аускультации повернуть голову в сторону и дышать в сторону. Такой вопрос. Вот стоит ли покупать себе стетоскоп, иметь его на всякий случай, чтобы там в домашних условиях там, послушать и понять, что что-то не так, и тогда стоит к врачу идти? Или это не получится сделать без образования? Дорогие друзья, давайте мы с вами договоримся, что вот ту информацию, которую я вам даю, вы не используете для самодиагностики, самолечения. То есть в тех моментах, когда мы можем какую-то полезную информацию получить, отложить для себя и что-то подсказать, что-то сделать, это здорово. Для этого мы ролики и делаем, для этого мы проект запустили, чтобы понять. Но попытка самодиагностироваться обычно заканчивается достаточно тяжело. Пациент начинает выслушивать те шумы, которых реально у него нет, и потом начинает говорить: ну как же, доктор, вы неужели не слышите? Я-то слышу у себя какие-то хрипы. А для врача это обычные звуки совершенно. Поэтому каждый доктор, будучи еще студентом, он выслушивает пациентов, и потом обязательно преподаватель проверяет, то ли он услышал. Поэтому у вас не будет такого контроля над собой. Давайте мы не будем вот как раз заниматься этим методом диагностики. Этот метод требует действительно достаточно серьезных навыков. Поэтому, на мой взгляд, единственная ситуация, когда оправдано использование стетофонендоскопа дома, точнее фонендоскопа, это когда вы измеряете себе давление. Вот те самые шумы на сосуде, которые позволяют измерить давление, это как раз единственный, наверное, доступный вариант использования фонендоскопа в домашних условиях. Давайте подведем итоги. Аускультация – это достаточно информативный метод диагностики, но он очень сильно зависит от особенностей врача, от его навыков, от его умений и даже в том числе от поведения пациента, спокойно ли он себя ведет, и от шума, который царит в том помещении, где проводится аускультация. Поэтому не надо обижаться на врача, если вдруг он не услышал пневмонию.
такая ситуация, к сожалению, бывает. Поэтому стараемся помогать доктору во время аскультации, вести себя спокойно, дышать в сторону, глубоко и рассчитываем на то, что результат будет соответствовать тому, что мы ожидаем. Спасибо вам за внимание. Оставайтесь с нами. Всего доброго. С вами был доктор Виктор.